мое уважение к вашему коллективу высоко. Потому что за год вы сделали очень много. Вы удержали стабильность, вы держали порядок. Вы не позволили ситуации качаться. Вы позволили остаться Одессе уважаемым украинским городом с большими перспективами. Моя благодарность вам и вашему руководителю Ивану Петровичу Кутынчику. Спасибо вам. И э, когда мы говорим о уважении и доверии, мы говорим и о командной игре. И я формулирую новый проект, суть которого достаточно необычна, э, мы образовываем со специальными функциями специальное управление по Автономной Республике Крым. С учетом специальных функций, которые на этом управлении будут лежать в связи с текущей оккупации Крыма со стороны России. И мной принято решение, что этим непростым делом будет заниматься Иван Петрович Катеринчук. В этой связи я принял решение назначить генерала майора Катеринчука начальником этого специального управления по Крыму. И соответствующее управление будет функционировать в Одессе и в Херсоне. Очень рад, что жизнь очень динамична. И решением президента Украины у вас Новый очень динамичный губернатор, который тоже вносит предложение играть командно, и пригласил вместе со мной на работу достойного офицера Георгия Лорд Капанидзе, который имеет большой и серьезный опыт работы в Грузии, в Министерстве внутренних дел, замминистра МВД Грузии по антитеррористической работе, по работе против бандитских групп и так дальше. Я очень бы желал, чтобы тот коллектив, который здесь есть, и э, Георгий, вы смогли выстроить мощную и сильную команду. Для меня самая главная задача есть и создание нормальных условий для вашей работы, чтобы вы смогли нормально и успешно работали, и чтобы вместе с нами, я вместе с вами, с вами чтобы легче работать, чтобы работа для каждого сотрудника в милиции была большой честь. Мы должны делать так, что э, граждане не должны бояться милиции, а наоборот они даже не доверяют э, милиции и уважают закон. Я хочу поблагодарить господина министра за оказание доверие и сказать, что для меня большой честь служить в внутренних дел Украины и служить украинскому народу. Я единственная, наверное, здесь, которая э, знает его уже больше 15 лет. И я единственная, которая не хотела этого назначения. Почему? Геда служился до генерала-майора, начиная с нуля. Он прошел через ад, и войну, и терроризм, и, и многое жуткое. И я, правда, думала, что он заслужил отдых, частичный, который у него был последний год. Но вы сами знаете, вы по себе знаете. Всегда мало ребят, с которыми можно идти на войну, но еще меньше, с которыми можно строить мир. Вот ГИА один из этих для меня лично. С ним можно строить мир. Я надеюсь, я больше ничего его хвалить не буду, он пусть покажет и докажет, что он также будет работать и с вами, как работал тогда с бывшей командой. Единственное, я хочу подчеркнуть, как не сказал, патрульная полиция... Она запустилась уже, она идет своим ходом, она многое изменит, но ее недостаточно, мы на этом не будем останавливаться, потому что планы у нас гораздо амбициозные. Конечно, получится все, особенно в Одессе, потому что и губернатор, и мэр, и другие структуры, которые должны помогать хотят помогать, и мы видим это уже на практике. Я знаю, насколько вы компетентны, вы уже столько, столько сделали, так что у меня нет абсолютно никаких вопросов, что тут мы сможем гораздо быстрее показать результаты, которые от нас население ждет, чем, возможно, в некоторых других областях. А что от нас население ждет? Да? Вы знаете это лучше меня, но как женщина и мать, я могу это суммировать в очень короткие предложения. Ощущение безопасности, ощущение стабильности и ощущение того, что человек в форме мне друг. Это простые вещи, и их можно просто добиться. Вместе будем стараться. Времени у нас довольно мало, потому что Люди устали ждать, и вы устали ждать, и наши сотрудники устали ждать. Так что надеемся на эту старую новую команду и новую новую команду. И желаю вам успехов. И, конечно же, успехов вам тоже. И моя благодарность тоже за проделанную работу и несколько месяцев, которые нам удалось вместе поработать. Спасибо. Я действительно очень благодарен Арсену Авакову за то, что очень быстро без бюрократических ручкотворств как обычно это бывает, провел все бумажные работы по назначению нового главы ВДЛ, Георгий я, Лопкипандзе. Я бы очень хотел, чтобы все министры также работали, чтобы все вещи решались быстро и оперативно, и без и умели брать на себя ответственность. Это очень важно. И э, я, конечно, э, очень э, благодарю, э, благодарю Николая Катаренчуко и всех вас за э, проведенную работу за прошлом году. В прошлом году вы сделали, действительно э, произвели чудесный эффект в том смысле, что смогли уберечь город Одессу и область от самого худшего. И думаю, что Украина и вообще Европа, потому что встречается судьба Европы эти такие вещи не должна забывать и должна по должным образом ценить. Я знаю, что у вас очень большой опыт, но, конечно, есть очень большие вызовы. Очень большие вызовы связаны с правоохранительной деятельностью, с правоохранной деятельностью, связанные с ситуацией в городе, с ситуацией в области. И, естественно, это все связано с ситуацией в стране. Первое, что мы должны, чего мы должны добиться, это то, что Одесса должна быть нормальным местом. Это не должно быть где-то авральное место, где люди себя чувствуют постоянно в опасности, постоянно под угрозой. Это очень важно. Тут ощущение того, что жизнь нормально обернулась и безопасность укрепляется, это главное ощущение, которое даст шансы на следующее экономическое развитие Одессы, привлечение туристов, э, на привлечение больших действительно инвестиций. Вы знаете, что, допустим, к примеру, э, Одесский черноморец не мог играть на своем стадионе из-за того, что из-за известных событий прошлого года, я говорил вчера э, с президентом Федерации футбола, мы э, решили... Э, с Андреем Павелко, что э, Черноморец не только вернется на стадион и будет все матчи проводиться в чемпионате Украины. Но и мы будем добиваться, э, поддержим, чтобы Суперкубок Украины э, э, 14 июля прошел именно в Одессе, так же, как э, мы будем э, в будущем проводить международные матчи. И это очень важно, чтобы э, стадион функционировал, и мы там защитим безопасность. Второе, что мы должны сделать, это э, будем э, привлекать множество туристов, и особенно в местах скопления людей должна быть полнейшая безопасность. Особенно этим летом должна быть нулевая толерантность к всяким мелким правонарушениям, хулиганству, там, всяким карманщикам, всяким там, мелким воришкам, потому что иначе туристы должны себя чувствовать, что их никто не трогает. Мы должны провести нулевой толерантность естественно, э, рейдерство. К сожалению, бывали случаи, и вы прекрасно знаете, что в рейдерство вовлекались разные представители, в том числе правоохранительных органов э, и другие правонарушения. Это совершенно исключено, совершенно мы должны это один раз навсегда это забыть это дело. Я прекрасно понимаю, что очень важно материально лучше обеспечить личный состав. Э, э, и вся страна над этим работать, мы будем над этим работать. Но одновременно, конечно, это совершенно другая работа будет. В августе под руководством Арсена Лакова и, естественно, ЭКИ будет тут новая патрульная полиция. Очень хорошие аппликанты сейчас есть, но только патрульная полиция без других подразделений не сможет обеспечить порядок. Другие подразделения тоже должны даже перестроиться и совершенно новые правила игры показать и совершенно иначе работать. И поэтому мой очень рады, имеет потрясающий опыт, потому что он был с сложнейшими. время. У нас преступность была несколько раз выше, чем сегодня в Украине. Когда он начал работать, у нас похищали массово людей, у нас работали очень многие иностранные элементы, у нас были теракты, у нас были всякие там другие правонарушения, и он смог в сложнейшей ситуации выправить ситуацию вместе с другими нашими полицейскими, э, э, перейти из старой коррумпированной системы в абсолютно новую систему. Грузинская полиция по праву считалась одной из самых лучших в мире, считается, потому что Грузия по, по уровню преступности самая безопасная страна в Европе была, по крайней мере, до 2000 2013 года. Самая безопасная страна в Европе. В Норвегии было больше преступлений в Исландии, чем в Грузии. Поэтому это надо представить, куда, к чего, откуда отошли мыши Вы знаете, что очень много воров в законе орудуют из Грузии и в Одессе. Я не знаю, информированы ли вы или нет, но я им уже послал привет, и некоторые из них поспешно покинули этот город. Передайте через телекамеру привет. Нет, нет, они уже, я уже передал, что по своим каналам эти каналы более действуют. Я не знаю, где они смотрят там Одесский первый, первый городской канал и почти другие уважаемые каналы, но э, есть свои каналы, которых есть. Мы передали, чтобы они покинули город. Они, э, насколько я знаю, покинули город. И, э, но это, конечно, только начало. Я думаю, что мы начнем здесь вместе с вами большие преобразования. Люди должны говорить, что здесь подчеркнуто безопасно, несмотря на все вызовы.